Мэр – это должность должна быть аполитичной, это должность хозяйственника, его, в его обязанности входит быть хозяином, наводить порядок в городе. И не надо к этому привязывать политику, она пользы, как правило, не приносит. Поэтому, вот я в прошлый раз говорил, когда если я, меня изберут в мэры я выйду из рядов партии, чтобы быть независимым от таких партий. Так сейчас, вот мы идем на выборы, вот мы идем беспартийными. Да, партии выдвигает, но мы идем беспартийными для, для организации этой работы. Это важно чисто для психологически, для меня лично, понимаете? Для, для меня главная партия ⁇ это жители Канева. Вот эта партия. Дело в том, что мы есть такой человек, многим известным это... Николенко виктор который мы являем мы друзьями являемся мы в давно эту тему обсудили что если кто-то из нас будет баллотировать что мэра то другой будет ему помогать и не будет противостоять вот в этой ситуации виктор подал заявление наша договоренность в силе вот. И я, естественно, не буду не хочу с ним бороться. Почему? Потому что мы очень близки по духу, мы одинаковые по характеру, мы одинаковые неплохие менеджеры. Цели у нас тоже с ним практически одинаковые. И устраивать борьбу двух абсолютно одинаковых претендентов на пост мэра оно, оно бессмысленно, оно толку будет никакого, и в результате мы растащим электорат и останется у власти действующая власть. Вот. Чего не хотят многие каневчане. И чтобы этого не происходило, то в связи с тем, что он решил идти баллотироваться в мэры, я сказал, что я бы сделаю все, чтобы ему помочь в этом. Вот. Все, что от меня зависит. Но правда, он тут поставил одно условие, тут же говорит, что я буду баллотироваться в том случае, если со мной пойдешь ты. Я говорю, как это, в каком смысле? Он говорит, ну дело в том, что я задумал очень серьезную реформу коммунального хозяйства города, а лучше тебя никто это не реализует. Не реализует. Поэтому ты мне крайне нужен в этой работе. То есть в разе, если Николенко берут мэра места, вы будете работать в его команде? Да. Да, я подумал, для меня это было, в то непростое решение, решение, прямо скажу, абсолютно неожиданность. Почему? Потому что у меня очень интересная работа там, где я сейчас работаю, в Венеции. Очень перспективная, очень много интересных задач решается. И вот бросать эту работу как-то мне, общем-то, не очень хотелось. Но вот в связи с тем, что в принципе, близка реализация моей мечты. А мечта моя вот последние, скажем так, лет 10 ⁇ это сделать Канев лучшим городом на Украине. Почему? Потому что это просто очень ну, возможно и достаточно легко сделать. И вот как раз вот, ну, я об этом и раньше говорил, и ничто во мне не изменилось, моя позиция жизни не изменилась. Кто внимательно следил за средствами массовой информации, интервью, которые брали раньше у меня, я всегда и там говорил, и говорю, сейчас для меня главная не должность, главная цель. А цель это вот реализовать свои желания, свои умения, свои возможности для пользы Канева. Вот поэтому в этой ситуации то, что предложил Виктор, это реализация как раз того, чего, то, о чем я мечтал. Какая разница, мэром буду я или руководителем коммунальной службы, главное то, к чему я стремился и то, что я мечтаю реализовать, в данном случае и Виктор тоже. Если вы очолите эту ну, коммунальную службу, какие вы видите перед собой наибольшие задания, чтобы реформировать ее сейчас? Ну, первое задание, конечно, это это значит порядок в городе. Город должен быть чистым. Вот. Организовать вывоз мусора, подметание мусора, организовать работу убиральной техники, это ничего сложного в этом нет. Надо просто ее организовать. Каждый день давать конкретные задания и требовать ее выполнения. А руки уже подаются, на Никто пока не это, нет. это вопросы не ко мне, к сожалению, это вопросы к тем Людям, которые должны это делать, в чью обязанность это входит, эти вопросы задавайте им. То, что мы наведем, это быстро, это однозначно. Это первое. А второе, конечно, тоже очень болезненное для всех людей это те высокие коммунальные платежи, которые они платят, особенно за обогрев домов. Безусловно, высокие цены. Я просто знаю, что с нынешними ценами на товары с нынешними нищ, зарплатами для людей это просто просто ну катастрофические ситуации и решить ее можно и нужно путем снижения этих тарифов а как их снижать очень просто откуда они берутся они берутся от того что очень затратный у нас механизм это нагрев обогрева помещений. теплосети наши они огромное такая коммунальное хозяйство, огромная служба э, с разветвленными мощными старыми э, магистралями, в результате идет, в общем-то, греется больше улица, греется земля, чем греются дома. В общем, технологии это просто, ну, позапрошлый век, если не прошлый век, можно сказать. И вот реализовать современные технологии для обогрева помещений, вот это тоже вторая задача, и она тоже выполнима, потому что тут наработок огромное число, уже просто идет уже выбираемые, что выбрать из лучших систем обогрева помещений мы их реализуем. а эти а эти технологии не очень дешевые они затратны на первом на первичном этапе как решить вопрос наличия финансов для реализации этих проектов мы тоже это знаем мы готовились на очень много я не буду пока рассказывать подробности, как это будем делать. Но поверьте мне, этот вопрос решаем и очень быстро и эффективно. Ну, хотя в загальных словах, с будет браться кошка для заучения? Инвестиции, конечно, инвестиции. В первую очередь, ждать это помощь от государства в больном бюджете, скажем так, который просто его рвут на части, а его не хватает на что, это бессмысленно, мы же реалисты. Инвестиции, из-за рубежа. Вот. Есть несколько вариантов, которые, причем они идут с очень большой хотой, им самим это интересно. И город должен стать красивым, со своим лицом, вот. нестандартным лицом, украинским лицом. Для этого, естественно, будет подход а, тщательный и очень взвешенный. Сыны специалистов под, под названием, которых называют э, ландшафтные дизайнеры. Мы будем использовать этих ребят и определим общий вид, общее направление внешнего вида города. Поверьте, нам будет очень красивым. Не будет у нас больше вот этих ларьков, непонятно, какой окрас непонятно к чему относящийся, этих сараев непонятно, откуда вдруг вылупившихся серого цвета все будет, не будет однозначно, знаете, вот одним цветом. Но общее направление, особенно в озеленении города, естественно, я вот думаю, что, скорее всего, это будут фруктовые деревья. Не тополя с этими слепыми скленами, а фруктовые деревья, вишни, яблони, абрикосы, которые прекрасно растут в нашей местности, они только украсят город. И это как раз подчеркнет то, что этот город это место не зря выбрал Тарас Григорьевич Шевченко. Вот а именно он любил Украину за именно такие краеведы. Наши друзья немцы из города Попридима Фердина, обратились к нам к городской власти, точнее, с предложением на месте вот этого пустующего пустыря, на котором планировалось когда-то спивучее поле, вот и так этот проект он повис в воздухе не реализован, они приложили организовать достаточно такой мощный туристический центр, причем центр по обучению молодежи этой специальности. Планировалось... Они приходили абсолютно со своими деньгами, со своими инвестициями, со своими специалистами. Руковод... Организацией работы этого комплекса должен был заниматься лучший специалист по туризму с Испании. Вот. То есть это был достаточно высокого уровня проект. Работать там должны были студенты, практиканты со всего мира, которые познавали бы. То есть это достаточно было бы дешево. Вот. И это выгодно было для городского бюджета, потому что они шли с условиями, что это 50 на 50 процентов прибыли от этого заведения шло бы в городскую казну. И это бы как раз послужило бы не на словах, а на деле, очень сильным, мощным толчком по развитию туристической индустрии в городе Каневе. Потому что туризм это наука, это индустрия, это серьезный бизнес, вот, которым должны заниматься специалисты, это, а не просто вот так вот говорить и ничего не делать. Вот этого толчка, к сожалению, не произошло. То есть тот принцип организации хозяйства, который был принят еще во времена Советского Союза, вот, социализма, он практически не изменился в, в городе живем. А ничего не изменилось в организации хозяйства, не только в городе Каня, Понимаете? То есть, есть отдельные вот города. Кстати, яркий пример Винница. Вот, город, в котором я сейчас работаю. Там мэр к власти пришел на прошлые каденции. Абсолютно молодой человек. 26 лет которого нету социалистического воспитания нету никаких основ заложенной коммунистической партии он он молодой человек и он научился учился править городом ездил просто по другим странам посмотрел как нужно управлять городом а примеров ребята выйдите пожалуйста за границу вот туда вот чуть чуть подальше на 500 километров и вы все поймете не нужно изобретать велосипеды надо просто перенимать лучшее то, что есть в других странах. Нужно давно не страна единой партии, где вот нельзя делать, потому что нельзя и все. Тут можно делать все, что угодно, лишь бы была польза от этого. А вот в нашем городе, так, в общем-то, не только в нашем городе, во многих городах, нашей страны, так этот старый подход и остался. И вот тут нужны просто, ну, люди должны понять, они, наверное, уже поняли, нужны реформаторы, которые смело идут и знают, главное, как идут. Потому что ломать дров можно очень много, не разбираясь в сути вопроса. Шашку достал и пошел. Махать сломать очень легко, построить сложно. Вот, вот мы это прекрасно понимаем, поэтому говоря о реформах, мы не говорим о, о ломке всего, мы говорим об улучшении организации всех этих служб. Ну, ну и результат, я думаю, просто вы увидите очень быстро. Вот, а то есть я э, говорю однозначно, что э, ничего на самом деле не, не меняется в ситуации и тут не важно, кто идет мэром, я или Виктор Владимирович, потому что говорю, у нас мы очень близкие по духу, по принципу организации работы и мы оба хорошие менеджеры, мы результат будет один и тот же, поэтому при этом раскладе он идет в мэри, я иду в команде вместе с ним, поэтому те люди, которые поддерживают меня на прошлых выборах, те, которые ждут каких-то перемен к лучшему в нашем городе и верят в меня, как руководителя, вот, им надо поверить также и Виктор Владимирович, и просто голосовать за него на выборах, когда они придут на избирательные участки, зная, что мы идем вместе, мы идем одной командой. И поверьте, результат будет, если мы победим. На лицо люди увидят, изменения в городе к лучшему. И очень быстро. Мы эффективная команда. И это даже лучше, что мы идем вдвоем. Вот и все. Голосуйте за нас.